Любовь земная, любовь небесная. Как без вас встречала весны я, налегке прожила, в словоблудии. К алтарю грехи несу, не на блюде я. Нагрузилась верхом воз на телегу, как грабитель приготовилась к побегу. А бежать-то куда? Бежать некуда, от себя не убежишь, вот беда. И тогда голос свой к небу утешителя звала, а его ж не было. В пустоте души тоска с плесенью, хороша же горенько для сретения. Только сжалился Господь над рабою, чтобы в мире стала жить она с собою. Створки скорбной души раскрылись, тоска с плесенью растворились. Пелена безбожья спала с глаз, позолотой засверкал иконостас. Мне улыбнулась капелька росы, жемчужиной катаясь по листочку, величием божественной красы попала в точку. Встрепенулась душенька проворная, принимая радость скромную, и пошло тепло по телу, заплескалось, завертело. Зодчие простят, пусть смело это, башни, купола, шпили, тленья. Их творения хоть воспеты, но застят Господу просветы. А капелька, росинка поднимает в небо, где бы ни жил ты и кем бы не был. Волчьи глаза в ночи в лед заковывают душу, голодного хора вой страхом влезает в уши. Желтыми бликами смерть вкруг меня круг обводит, мягче скала, чем я в предсмертном хороводе. Господи, помоги, поднимаю страх свой в небо, перед глазами стога, стога. И смерти как не было, свечой взметнулся ввысь спасательный первый, теплом божественный огонь ослабил нервы. Ан, выкусите, вам не взять, сфинксами замерли, с криком Виктория жгу стога, жонглируя пламенем. Так, не сбивая накала страстей, в диком танце этом зверье сбиваю в стаю пляской огня до рассвета. С рассветом отползли побитые нетронутости волки, трусцой уносились страхи к спасательным околкам. Замерев с благодарностью к небу, на пепле стою с поклоном. Слава Господу слилась с церковным перезвоном. Это я, не я, хата тоже не моя, фетишизм и мираж, какой пассаж. Пошло я мое по миру погулять, под чужим забором ночевать. Рядом темный куст украшает шапка, деток ветки по ней, салатовые лапки. Натяну на уши своей шапки, может, ночью прорастут лопуха лапки. Выронили ручку белые рученьки, упала клинком сраженного дуэлянта. Поэт не жив, но еще не мертв, сгусток крови на кромке канта. Листы бледны белесой белизной, иссяк родник словесной свежести, жизнь опалил палящий зной, из людского вытканный невежество. Старость на старых дрогах подкатит брюзжа дребезжа. Давно ли был ты в утробе, давно ли в детством визжал? Упрямо твердил слова, уча первые шаги к маме, вырос, покинул дом. Она залилась слезами. Забывший родную мать, лучше постался в утробе. Кто не умеет мать обнимать, того забывают боги. Не пугайтесь, когда уйду, все уходят. Не пугайтесь, когда приду, во снах приходят. Улыбнусь, это значит, вам пророчу удачу. А если вдруг плачу, от счастья за вас, не иначе. Я в руки Господу вложу твою руку, идя с ним рука в руке, снимешь муку. Для друзей на миру ты парень рубаха, жизнь закрыла перевал, предали из страха. Милостивым быть,
прости, струсивший с тобой идти, твой путь молитвой матери означен. Спаситель твой, Создатель. Много дадено к тебе, использовано мало. Сейчас на самом острие предел твой и начало. Отпусти ты меня, я пойду погуляю. Дождику подставлю теплые ладошки, в лучах солнца понежусь немножко, отдам неотданную дань земле раю, босоногим детством прикоснусь к росе, покупаюсь, визжа в горной речке, обогреюсь с любимым у матушки печки и пойду на гулянье на зависть всем, погуляю по чистому полю на воле, поброжу по весеннему саду с друзьями, черешню с ветки сорву губами, хлебосольно устрою застолье, с миром приму суету, круговерть, завистливых, злобных злобу и всех, перешедших мою дорогу. Спасибо, спасибо за отпуск, смерть. В мой сон ворвался крик, онемело тело, сердце, стук. Подсознание выбросило вдруг разборки кровавых рук. Глаза и уши натаскали в него за день всякой швали. В окно выглянув, не смею, лежу придавленно немея. Молодость в итоге оказалась, играла в детские пятнашки. Зарезвилась и забылась малость. Уснувшая юность моя проснулась, ей во сне стало места мало. Поглядела благодарно, улыбнулась и за ними вдогоняшки побежала. Из превосходной степени, что жизнь сопровождала, дожить до снисходительной приятственного мало. Забыты бывшие победы, лев беззубый. С зубами в лету канули славившие трубы. Все, что делаешь сейчас, плохо, да и выглядишь уже скоморохом. От жизни снисходительной кричу, побелев: «Негоже! Что вы сделали? Я же лев!» Мчусь в протезный кабинет за зубами. Только так устаю перед вами. Голоском пожеванным откликнулась трубка. День растрескался в момент, как стеклышко хрупко. Дребезжит трубка голоском радостным. День, умытый дождем, выбросил радугу. Голоском умненьким трубка щебечет: пустоцвету не бывать, плоды обеспечит. Так на пульсе дитя держать руку может только лишь мать, от звонка к стуку. Я не могу украсть, стыдно быть богатой. Я не могу есть всласть, ощущаю себя виноватой. Хочу быть облачком, живу же как тучка. Быть бы мне солнышком, а я же как кучка. Первый раз перед Христом стою в церкви. Перед взглядом мудрых глаз жизнь не меркнет. Окунусь в его глубокую печаль, уходящую в заоблачную даль. Легче легкой станет жизни ноша, отступили горе, дождь пороша, смирным стало строптивец ветер, прилетел, у церкви меня встретил. Первый раз перед Христом стою в церкви, в моем сердце его взгляд не померкнет. Евдокимову. Ядреный воздух морозного утра, дымок самосада твоей самокрутки, стук топора, запах стружки, звон цепи привязанной кружки, вой застрявшей в сугробе метели, шкварчание сытой салом сковородки, под брагу, квас и самогонку с водкой. Летом красные маки по грядкам, к пирогу выспевавшие семенем сладким. Конопля стеной в конце огорода редками с ветром вводит хороводы. Хмель залезает на плечи забора развесить шишки, чтоб спели спора. Теперь все это яд, так говорят. Конопля уже пенькой не станет, любовный с ветром оборвется танец. Корни хмеля на сгнившем заборе навеки лягут неволей на воле. Скрутили голову алому маку,
с цепи спустили злую собаку. От людей молчаливый погост печали. Заходите, с улыбкой он вас встречает. Хорошо прорасти осокой реки, камышом у моря, разнотравьем в поле, прорасти бы цветком, желательно красным, полыхнуть во всю мощь, желание напрасно. Чем угодно прорасти за свои деяния, только как бы не попасть к крапиве в достояние. Натыкаться совестью на меня, угрызенье гнать меня кляня, видеть, что забыта честь, и все мое тобою есть. Заботы много, пользы мало, лучше бы меня не стало. Живой укор во мне не скрою, но как же я себя зарою? Умолкни мой разум разом, уступим дорогу дурному глазу. Дурак дураком сделал умного. Тот на колени бряк. Прости ты меня, неразумного. Так-то вот, умник-дурак. Дурак в молчании очень умный. Откроет рот, ты полоумный. А умник-дурак и знания, и душу вливает в дурацкие уши. Глупый не любит знаний, только бы выказать ум. За влитые знания жди наказания, врежет дурацкий без дум. Скрутит жгутом твои мысли, обмочит в ушате помоев, хлесткими будут побои, и ты к помешательству близок. Как же это? Рвется умник. Как? А так, ведь он дурак. Без ваших знаний, без науки душа его не знает муки. На печке жизни греется дурак, а умный с печки на припечку и под печку. Распахну окно пошире, пусть прохлада погуляет по моей чужой квартире, ветром утро обвивает. Распахну окно пошире, чтоб не застилась ветрама. Объявлю всему я миру, здесь живет царица драма. Расправлю увечные крылья, расплавлю боли сплав, полечу и на головы вылью, без разбора. Кто выше, тот прав. Мне дал Господь билет с открытой датой возврата. Так путь земной мой начал, но рейс обратный обозначил пунктиром, многоточием, вопросом на случай виражей земных, заторов и заносов. Остались позади преодоления, бдение, любовь и ненависть, разлуки, муки, радость, грусть. Все чаще посещает мысль, с чем я вернусь? У ангела общипанные перья, а у самой то вера, то неверие. Прости, Господь, все от открытости возврата и от вопроса, в чем я виновата. Ощути себя счастливой на работе трудной, ощути себя счастливой в толчее людной, ощути себя счастливой в дружеской попойке, ощути себя счастливой на больничной койке, на больничной койке с надеждой на жизнь, в дружеской попойке дружески держись, в толчее же людной тесно, но не нудно, работу и тяжелый труд по плечу тебе дают. Ощути себя счастливой, а иначе мокнуть век в слезах и плаче. Страницу боли вырвать не спеши, перелистни и запиши. Когда захочешь память пробудить, найдешь ее в прожитой веренице лет, и в ней тебе откроется секрет мужания твоего и воли. Там будешь черпать силы, там больше нет той боли, лишь правда лет и свет твоей вершины. Обиды, давящие в этот день, осядут в пережитом с болью в ряд и пусть сидят. На чистом горизонте прошлого плохое рождает хорошее. Страницы боли вырвать не спеши, перелистни и запиши.
Простите меня, кого на ходу, хотя или нехотя толкнула. Деяния мои гудят во мне мощнее подземного гула. Прощаю и вас, кто мне на бегу подножки ставил. В по-детски открытые глаза бросал, чего рот раззявила. Прости и ты меня, моя скорая вечность, мной беспечно нажитый хлам тебе отсылать в бесконечность.